приехали в Хорватию, где завтра сборная Украины будет играть с лидером группы, с хорватами, от которых мы стоим на два очка. Мы в отеле, где проживает сборная Украины. По городу Загребу, вместе с сборной Украины. Оля, ты будешь купаться? Конечно, я в купальнику приехала. Вот Оля приехала в купальнике, она будет купаться. Слава воинам, Всем привет! Сейчас я делаю пеший переход через границу Украина-Польша в Шейдинах. Ну, в общем, где-то час в очереди пешеходный я простоял, насмотрелся на женщин, которые носят по две пачки сигарет и зарабатывают заходку, наверное, где-то гривен 50. Так день они проходят, наверное, раз и минут 250 гривен. Это бизнес уже людей. Короче, мы уже заехали на сторону Хорватии. Едем в рамках тура Бирни с Бирной. Первые два автобуса, которые мы заехали. Вот наша группа такая. Люди. Дали нам такую амуницию. Надеемся на хороший результат для нашей сборной. Вот, такой вот с нашего года, мы будем брать в аренду. И это наша компания, которая сегодня путешествует по Хорватии. Короче, ребята, такая движуха, мы продолжаем поддерживают нашу сборную в разных странах. И сегодня мы по дороге на чемпионат мира в 2018 году в России. И сегодня приехали в Хорватию, где завтра сборная Украины будет играть с лидером группы, с хорватами, от которых мы стоим на два очка. А сейчас мы сняли в аренду вот такую интересную тачечку. И нам уже нравятся люди, которые едут сбоку. Они довольны, что мы приехали с Украины. Хлопает вот пенсионер, молодец. За нас видно. Завтра мы дадим урваться хорватам. А пока что едем в Риеку. Всем хорошего. Канадський yeah. український рух вже знаходиться на побережжі Хорватії. Ми замовили собі невеличкий обід, і це все в рамках нашої поїздки на матчі відбіркового туру на чемпіонат світу 2018. Завтра мы играем против Хорватии. А сегодня у нас такая компания. Хлопцы, Короче, ребята, мы сейчас находимся в Хорватии. Это побережье, вот такое вот море. Лена, ты же раздеваешься купаться? Лена, ну почему? Оля, ты будешь купаться? Вот Толя же приехала в купальник, она будет купаться. Да. Ну просто не хочется прерывать видео, потому что посмотрите... I'm talking uptown, showing off for of new things <laughs> Couldn't take it all So I gave her un chain. She called me top shot so yeah I keep a few tings Champion sound Yeah I got a few rings And I'm all the way up And you can stay up And if you ask anybody where I live They point to the hills and say Go all the way up сборная идет на прогулку. В Хорватии встретил уже своего товарища, Володя Бабенчик. Вы знаете, человек, который известен своей поддержкой из нашей сборной во на Франции. Также Вова тоже активно тренируется в футбол. И надеемся, у него будет получаться хорошо играть. Вова, передай привет. Как сегодня сборная сыграет? Вся Украина Ребят, я думаю, что Вова сказал абсолютно правильно, поэтому надеемся на хороший результат. Ребят, сейчас в э, городе Загреб, 25 марта, сборная Украины. по на прогулку, мы идем вместе с ней сегодня. <music> Вот такие футболки с фотографами есть. Обязательно вам покажу. Скримінауна война нато! Слава воїнам! Нато! Слава воїнам! Нато! Та підтримка української збірної, особливо на виїзних матчах, відбувається під гаслом вірні збірні. І меценати і вболівальники по суті почали формувати нову футбольну культуру на трибунах. Обі миленько присягнем, Україно, ой Тобі, повірненько присягнем. В матче присутствуют ветераны Хорватии, которые 25 лет назад принимали участие в войне против Сербии. То есть в такой книге видна история этих людей. Это книга аналогичная проекту, который делают наши украинские журналисты про воинов. АТО. И вот один из них сейчас на поле получил пас. Юра! Да, трое ребят на поле сейчас находятся. С протезами, которые позволяют им двигаться, принимать участие и жить активной жизнью. Им что желание у них достаточно большое. Матча на стадион. Столица Загреба, украинская музыка, что может быть еще лучше. Сати більше сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них. За що я люблю країну мою іди чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину. і Я не боюся сказати, так я люблю Україну. Вот так вот выглядит стадион Максимир в городе Загреб. Все стеклянное. Наверное, движение будет перекрыто во время футбола здесь. А пока что у нас есть уже возможность доехать до паркинга украинских автобусов. Ребят, мы на паркинге стадиона Максимир. Смотрите, какое количество автобусов из Реально, гордость берет за нашу страну и хочется, чтобы знаете, хочется конечно результата сборной, но болельщики наверное должны не зависимо от результата поддерживать сборную. Сейчас я в Хорватии, познакомился с лучшими девочками. Они передают привет всем зрителям моего блога. А мы идем на марш фанатов. Всем спасибо. До игры осталось чуть больше двух часов. Поэтому кушаем и выдвигаемся на стадион. Стадион. Просто количество автобусов с полицией больше, чем людей, которые проходят. Видите, разные машины. Наверху летает вертолет. Ну а мы идем уже на стадион. И совсем скоро начнет играть наша сборная. Было много еще интересного, но расскажу где-то это попозже, наверное. Ну, Хорватия. Инжой на полную.